Так, дорогие мои светлого всех, кого я знаю, огромное вам большое спасибо. Мы с вами насобирали большое количество пластиковых крышечек, пластика двоих бойцов, э, вернули к жизни, к полноценной жизни. Теперь они будут выполнять все то, что не смогли раньше. Э, более 500 килограмм собрали крышечек и пластика. Это все сдастся и будут э, закуплены протезы ног и рук. Вот. Хочу поблагодарить каждого. Фонд выделил каждому вот такой вот, смотрите, вид знаку. Большое вам спасибо, дякуем, скажут и мамы, и жены, и сами бойцы, потому что в 20-25 лет стать коллегой и быть неполноценным человеком в обществе. Это наложит большой отпечаток, и не каждый это может прожить. Вот. Благодаря нашему Светловодску, двоих бойцов Тетерия Роман и Усач Саша, те, которые будут протезированы, с 1 сентября волонтеры купят им авиаквитки и отправят одного протезироваться в Австрию. Это будет Усач Александр, а Роман Тетерия поедет Польшу, Австрии и Польши. Это две страны, в которые нашим украинским солдатам, героям будут поставлены протезы электронные. И они 6-8 лет будут работать, двигаться, в общем, жить так, как это должно быть да, нормально чувствовать себя. Поэтому я благодарю от всех бойцов. Сегодня так получилось, конечно, что ну, не, ну, не совсем совпало. Со временем они будут похожи на Светловодске, но мы уже собрались чуть раньше. Вот. И акция продолжается, потому мы крышечки собираем дальше. Несите сюда Собираю. ко мне э, на рынок цветанов, вот, в ветеринарной аптеке. Точно так же в, в сеть магазинов врагов, э, в селку в магазин «Бывший комсомолец», в редакцию газеты «Вестник Кировоградщины». Это новая точка, пожалуйста, тоже она удобна. Вот. Ну, в общем, и где и есть э, на рынке Светанки у нас приемный пункт, тоже приносите сюда. Вот Огромное спасибо всем за ваши неравнодушие. Вот. В общем, благодарю вас всех. Я не знаю. Не нервничаю. Да-да, я волнуюсь очень волнуюсь. Но я знаю, что мы сделали большую работу и вместе на хоть маленькую часть, участку, как говорится, своего доброты и души мы вложили в это и приложили усилием. Дети вернулись, наши бойцы вернулись к жизни. Вот. А сейчас я хочу всех вид знак Выручить, да? Да. Я напал на. Відзнака Іна Андріївна, громадян нашої країни, об'єднує не тільки спільне минуле, але й бачення майбутнього, яке ми створимо власноруч щодня. Кожен добрий чинок робить Україну кращою для наших громадян. Ваша активна життєва позиція, чуйне ставлення до потреб інших людей, викликає глибоку повагу. Добрі справи не залишаються непоміченими. Вони, мов маяки, світять тим, хто чекає допомоги. Висловлюємо вам щиру подяку за активну участь у українській акції Добро жменями. Збирай кришечки на протези воїнів. Та ще те, що ти викидаєш у сміття, може повернути бійця до нормального життя. Да, за милосердя, за небайдужість, за нестримне бажання зробити гідне життя захисників України, які потрапили в дуже важку життєву ситуацію. Бажаємо вам міцного здоров'я, довголіття, невичерпаної енергії, вашій благородній діяльності. З повагою директор благодійного фонду ОВС Тетяна Рутенко. Олександр Якович. Олександр Якович. Огромне спасибо вам, Олександр Якович. Це один із перших людей Світловодських, который откликнулся. Це сеть магазинів Раву. Вот, собрали очень много. Большую половину партии крышечек было собрано его магазином. Поэтому я вас дякую. Щиро дякую. Видсит. Анна Николаевна. Алена и Софийка. Наши артисты. Аленочка, повернитесь сюда, пускай вас заснимет. Эта девочка приносила пластмассовые ручки, которые у были. Пробочки, все. В общем, мы старались. Да, да. Молодец. Олена Васильевна. Олена Васильевна, Валентина Петрина и Галина Григорьевна. Валентин Васильевич. Тоже помощники, которые собрали большое количество. Олена Григорьевна. Угу. Тетяна Володимировна и Сергей Анатольевич. Угу. Я, угу. Яна Володимировна Это... и Василий Анатольевич. Угу. Мария Антоньевна. Антоньевна. Угу. Мария Антоньевна, ты вы. Угу. Ага, дякуємо, дякуємо. Все, передавал крышу. Спасибо вам. Лариса Павлівна. У наш активист самый большой Татьяна Николаевна и Александр Викторович. Здравствуйте. Тоже наши активисты. Руслан Иванович и Оксана Михайловна. Надя Ягнатьевна. Я тут. Тоже. Молодец. Вы больше крыш собирала. Так, всё. Чужи детей не боюсь. Мы Никого не забули. Не, А, Диану Павловну, Диану Павловну. Все, Диана Павловна, Диана Павловна. Диана Павла, большое вам спасибо. Да, она помогала мне грузить крышечки, помогала собирать. Тот же самый активист большой. Помогала бойцам собирать деньги и отправлять. Петраковский, Диана Павловна, ну подсказывайте, Алексей Данилко, все. это все дети, которым мы помогали с Дианой Павловной. Мы выходили на аллейку, собирали, делали мыло. И с дому тащили орехи, продавали. Морозяка и, копейк, и что, с ним? Да, и, и с мы там были. И, и светловодчане наши, 10 тысяч мне... Он просил не называть его, он отдал Петраковскому Александру, которым нужно было срочно, как говорится, ехать за границу и лечиться. Сейчас он уже вышел из комы, благодарит тоже всем, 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 всем. Теперь Федотов Сережа, ступни в Израиле поставили 1 августа, офис возвращается, тоже будет ходить полноценный, ну, в общем, будет жить и чувствовать я полноценным человеком. Я напал на огромное вам спасибо, я спасибо. очень благодарна. И вообще вам всем большое благодарность. тебе тоже Тамара Борисовна. Да. Работаем с вами, Без тебя работаем бы дальше, правда? Потому, что наш наш на таких да. людях как Директор. мы держимся, держится весь Светловодск. Филиал. Собирает большое спасибо вам. У кого там есть? Это все-таки брасовый материал, он идет в мусор, а нам с вами, ну как говорится, ну а тебе нету? Вот... А за нету? не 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 Спасибо. Маградное спасибо.